любой духовной традиции. Семья – это ценность. Почему? Духовно незрелый человек скажет, ну семья – это какая-то ерунда, это же иллюзия. Мы же все, мы просто как спички, мы в весеннем ручейке, мы прилепляемся друг к другу, а потом разлепляемся на какое-то время, и вся эта семья – это что-то временное. Надо правильно понимать, что семья – это та же мастерская любви. И если мы пренебрегаем своей семьей или более расширенной семьей, своим народом, своей страной, в конце концов, расширенной семьей всего человечества, если это пустой звук, если это иллюзия, тогда как мы войдем в духовный мир, будучи лишены навыка служения и навыка любви? Кто туда войдет?